Good morning. Снова мы с Дариусом приехали в гараж чинить какого-то человека BMW. Просил один комментатор под видео, сколько потратили на это BMW уже. Читаем. Койла 250, diff 60, задние диски вместе с суппортами 50, пластины для усиления 50, сайлент-блоки заднего моста 200, ступицы для дрифта 150 и еще плюс серьги 20, помню. 780 фунтов получилось уже. Сейчас еще пройдут эти выходные, еще копилочка подрастет, будет еще дороже. Потом еще получается пару поломок, еще дороже. Короче, легче кредит брать, мне кажется. Вот это удалять надо. Да, надо отрезать. Да. Я тоже отрезал. Нет, так я же дрифт-мастер. Фломастер. Тут главное было усилить и все. Это чтобы не рвало и пофигу. Не знаю, как усилить. Можно было хоть сверху сваркой наварить миллион швов и все. Крепче будет. Во. Есть же разница уже даже по звуку, поэтому пофигу. Все, главное, что не сгорели и все. Так я еще чуть-чуть Дариусов наш ужас подвел, знаешь, что типа загореться, он все время сначала стоял, смотрел, потом прошло уже. А еще багажник сейчас. Я тебе, кстати, багажник так красиво вырезал. Он у тебя ровно встает. Четко, посмотри, сколько места теперь. Офигенно, не? Сейчас просто чуть-чуть проварить силиконом, тайгером и все. Бомба. Когда высохнет, вообще будет бомба. И сам прикол, что не будет шуметь, уже сколько раз рассказывал. Сколько я уже? 4 бэмки вырезал, и всем с этого. С Андесом спорил, потому что он ровный пол ложит, и он от вибрации звук издает. Знаешь, как вот простой лист ты будешь вот если он звук, а тут не будет, потому что он изгиб, плюс еще шумка. И выдержит он все что угодно. Сейчас только эту дырочку побольше потом еще раз закрыть, чтобы вообще вакуум был, и вообще бомба будет. Пошли поснимаем, что там Дариус делает хотя бы. Надо, Дариус, надо. Тюнинговый. Тюнинговый. Ничего себе. Фиолетовый прикол. Фиолетовая пудра внутри. Тюнингованные ступицы будет ставить. Да. А потом он еще будет, наверное, там обрезать что-то и удлинять. Реально? Реально? Такое реально? Может, не надо? Нормально все. Может быть, немножечко... Что, все жопа ей? Что сделал? Профессионал. Ты нарезаешь сейчас? Не, ну то есть, ну вот один болт открутился, да? Вот верхний не откручивался. Там поломали переходник маленький, скажем так, да, ну честно. Ну потому что по ситуации, ну то есть он настолько заржавевший. Так вот, нижний у нас открутился, но нету разницы. Хотя бы верхний открутился бы. Берешь монтировочку, подсуваешь, ну как бы вот так как-нибудь, как тебе, ну по себе видишь, как тебе удобно. И просто вот так отгибаешь вперед-назад и там отпускаешь резьбу. Магия! Читер просто. Да, и теперь беру вот такой образ, тебе спокойной рукой закидываю, упадывает все сразу. Опять камера, это все виновата, я знаю. Нормально. Ну то есть это будет как-то... Все, закрутим. Но.
Смотри, автоматически болты выпадают с подвески уже. Ну, процесс пошел. Самое основное, что мы делаем по этой BMW, сделали выворот, пошли покажу. Получилось то, что мы кулаки купили, да, получается, кулаки и серьги. Поставил Дарюка, все там, бля, замутил как надо. Выворот теперь не самый дикий, но прям от души. Есть минусы, проставки 0,5 Виталий купит, задевает тут слегка. Но это потому, что еще колеса прям дикие тоже тут, они широкие, поэтому получается вот так вот. Ни на секунду работы не останавливаются, все идет в прямом эфире. Выворот прям вот дикий, сейчас проставочки, койла уже стоят, еще не знаем насколько низко. Теперь идем дальше, еще основное, что мы делали, нам надо было усилить задний подрамник. Поэтому взяли, проварили, смотрим, как это выглядит, получается. Мы взяли пластины, наварили, там от души наварили, прям реально хорошенечко так. Взяли грунтом, покрыли, и получается, что с этой стороны все готово, с этой готово, и по идее это занимает много времени, потому что пластины, пока ты все проваришь, как бы, ну так. Но это очень важно, на трешках в дуре много надо это делать, поэтому мы это сделали. Сейчас мы устанавливаем бак, подрамник, устанавливаем редуктор заваренный уже, и по идее уже можно запускать машину. Я вспомнил, сколько на эту машину потрачено. Самое первое, что не сказано было, 150 ECU, койла 250, diff 60, задние диски вместе со ступицами 50, пластины для, то что я сейчас варил, пластины для усиления 50, сайлентблоки для моста 200, ступицы для дрифта 150, 20 серьги эти, которые ты не посчитал, это все получается 970 фунтов. На эту фигню уже, вот эту вот. А еще если посчитать, сколько машина обошлась, это 1100, по-моему, правильно говорю? 1100, плюс еще, получается, ее Виталик сам красил, много часов жизненных потрачено нервов, и 150 фунтей, получается, 150, это получается 1070, офигеть, нихера себе, 1070. То есть машина, короче, 1100 и еще 2200. Нормально, и еще не поехали даже. Не, ну нормально, мы заснимем. Получается, это будет нормально, как люди делают, а когда мою, это будет, так и будет называться, по бомжу. Я туда 60 фунтов вложил пока что. Это жопа. И то на сайлинг там и коленвал, потому что я купил. А где у нас Дариус пропал, интересно? Вторая серия подходит к концу, мы уже все затрахались, 4 дня мы ее делаем. В итоге редуктор мы взяли-то, здесь привода поменяли, а на кардан нет, уже обломались, короче, раз. Во-вторых, мы там чуть не доделали, выворот получился бомбезный, но упираться проставки надо. Ну и, короче, там по мелочи, туда-сюда. Надо нормальную серию еще отснять, как она выйдет, наконец. Но это уже только в следующей серии, поэтому мы закругляемся уже. Херово туча времени, нам пора ложиться спать. Так что не забываем, подписываемся, ставим лайки, комментируем. Обязательно комментируем, потому что спросили, сколько надо там на нее потратить и сколько потратить. Мы взяли, сделали. Опа! Гаражная движуха, это нормально. Все, засняли. Давай, тормозов нету, правильно? Так вот. Хочешь сейчас делай, Вика, вот это закрыл эту аудюху, короче, отходишь. Только давай не. Я угораю уже. Бэмки чиним, ну. Так что, у нас ни одной бэмки здесь.